Всем привет, дорогие друзья, с вами и сегодня у нас огромнейшая, обширнейшая тема. Это будет не только регистрация, не только мои рекомендации, а также как я делаю себе, да, но также и огромное количество новой информации, которую, скорее всего, где-то, чтобы было в одном ролике, вы никогда в жизни не найдете. Так что, если вы уже наткнулись на этот ролик, ни в коем случае его не выключайте, потому что это ультимативный мануал по MetaMask, в том числе и безопасность, ракпулы, ханипоты, ревоки и прочее, прочее. Если сейчас вам эти термины непонятны, то ни в коем случае не выключайте этот ролик, будет очень и очень полезно. Ну и, естественно, не только то, что я сейчас произнес. Так как ролик планируется быть очень, скорее всего, длинным, то давайте без лишних слов, погнали сразу к регистрации и буду по ходу вам все рассказывать и объяснять. Итак, в поисковике набираем слово MetaMask, и у нас первое же вылазит, это именно то, что нам нужно, metamask.io, не перепутайте. Нажимаем, попадаем вот на такой вот сайт, пролистываем его в самый низ, и здесь у нас кнопочка «Установить MetaMask». Нажимаем и выбираем либо мобильное приложение, если у вас телефон, да, но я рекомендую поставить вам и на мобильное приложение, и также расширение браузера. Также есть тут еще и веб-приложение. Я открою себе веб-приложение во второй вкладке. И далее вам нужно выбрать свой браузер и, естественно, перейти в магазин, допустим, Chrome, да, и установить его. Просто таким образом вы наверняка установите именно нужное расширение, а не какое-либо фишинговое. То есть мы сразу же идем с точки зрения безопасности. Устанавливаем, и у вас на панели сверху справа появляется значок лисы. Это и есть MetaMask. Нажимаем на него и попадаем вот на такой вот сайт. Сейчас мы будем регистрировать наш новый кошелек. Нажимаем, с чего начать, листываем вниз и нажимаем «Согласиться». Здесь, если у вас уже есть сид-фраза от какого-либо кошелька, вы можете ее ввести. Сид-фразы для кошельков Trust Wallet, SafePal и так далее и тому подобное, они одинаковые. Ну, в плане, что они взаимозаменяемые, и вы можете взять сид-фразу от Trust Wallet, либо от другого любого кошелька и ввести ее в MetaMask. То есть MetaMask, Trust Wallet, SafePal, Bybit Web3, OKX Web3 и прочие Web3 кошельки, где подписано Web3 и имеется сид-фраза, они все могут использовать эту самую сид-фразу. То есть одну и ту же сид-фразу вы можете ввести в абсолютно разных кошельках. В нашем случае создаем новый кошелек. Обязательно выбираем продолжить секретные фразы для восстановления. То есть нам не нужен Google и Apple, да. Первый шаг — это вы создаете пароль. Далее нажимаете, если я забуду этот пароль, я навсегда потеряю доступ к своему кошельку. Но на самом деле это не так, потому что каждый раз, когда вы будете импортировать сид-фразу, допустим, вы винду переустановили, вам заново надо зайти в MetaMask, вы каждый раз этот пароль будете создавать заново. То есть пароль у вас никак не привязан к сид-фразе. Если вы будете, допустим, после браузера, после компьютера заходить в телефон по этой же самой сид-фразе, он снова же попросит вас создать пароль. И пароли, в принципе, даже могут быть разные на компьютере и на телефоне. Далее, защитите свой кошелек. Не рискуйте потерять свои средства, защитите кошелек, сохранив секретную сид-фразу для восстановления в надежном месте. Сид-фраза — это, как правило, набор из там 12 слов. Бывают немного разные варианты, слов может быть больше, но это не важно. То есть это ваш закрытый ключ. Вообще у любого кошелька, да, Web3 существует открытый ключ и закрытый ключ. С помощью закрытого ключа вы можете получить доступ к этому кошельку. А открытый ключ вы используете для того, чтобы вам, грубо говоря, переводили деньги. И этот самый закрытый ключ вы должны хранить в надежном месте. Существует много вариантов, как можно хранить этот самый закрытый ключ, как хранить эту сид-фразу, да. Давайте устроим срач в комментариях по поводу того, какой способ самый лучший. Но давайте я предложу вам несколько вариантов. Первый вариант — записать вашу сид-фразу в какой-то блокнотик, который лежит у вас там, вот как у меня за спиной, допустим, на полке. Первый вариант, да, но вы обязательно должны хранить где-то еще резервную копию, потому что частенько из книг такое может куда-то пропасть, да, вы можете потерять, забыть и так далее. Поэтому можете сохранить куда-нибудь на компьютере, в файле, а файл, к примеру, зашифровать. Либо купить какую-нибудь флешку, вот такую вот, Kingston Key, допустим, есть вариации различные, да,
например, на Озоне вот разные океи, да, имеются. Это флешка с паролем, либо с AES шифрованием. AES 256 шифрование до сих пор не взломано. С 2001 года прекрасно работает. И даже квантовые компьютеры не смогут его взломать, потому что там, по-моему, существует такая фишка, с помощью которой невозможно ускорить подбор паролей. Да, вы не можете ускорить количество подбираемых комбинаций. Brute Force AES 256 шифрование просто не взломать. Есть вот такие варианты. Aegis Secure Key, например. Вам хватит самого минимального там на 4 гигабайта, чтобы хранить просто все свои файлы, пароли, важные документы и так далее, да, то есть, ну, тоже $69. Разные существуют варианты. Например, вот сайт есть Ice Data, тут имеются и флеш-накопители, и HDD-диски, и SSD-диски с шифрованием, да. Цены тоже разные. Либо можете использовать более простой вариант, использовать 2-3 обыкновенные флешки, но на них создать, например, зашифрованные контейнеры с помощью какого-нибудь приложения Vera Crypt, это, по-моему, TrueCrypt, Fork, да, или что-то вроде того. В общем, разные существуют приложения, в том числе даже про версии Windows есть папку или файл, или целиком флешку можно довольно легко, причем разными вариантами шифрования. Там AES плюс дополнительное какое-то шифрование и так далее, и вашу флешку тогда никто не сможет взломать. Но обязательно, обязательно храните в нескольких местах, потому что велика вероятность одно устройство куда-то потерять. 2-3 устройства потерять, вероятность намного ниже. Ну и не забывайте, что шифрование флешки это одно дело, а задницу от горячего паяльника зашифровать невозможно. Поэтому можете вообще сделать так, как сделал Виталик Бутерин. Это одну часть фразы сохранить у себя, а другую часть фразы сохранить где-нибудь у родителей на даче, да, чтобы невозможно было быстро добраться до второй части вашей сид-фразы. Итак, долго заезжались на сид-фразе, но это довольно важно на самом деле, потому что ваша сид-фраза является доступом к вашему кошельку и к вашим деньгам. То есть, по факту, кошелек MetaMask, Trust Wallet, SafePal и так далее, если не переходить ни по каким фишинговым ссылкам и куда попало не тыкать, взломать, в принципе, невозможно. И поэтому не обязательно покупать даже какие-то холодные кошельки, типа SafePal, Trezor и так далее. Достаточно, можно просто хранить в кошельке MetaMask, который по факту является не только кошельком MetaMask, но может быть и кошельком Trust Wallet, SafePal, 8, OKX, Bybit, Web3 и так далее. И, как я уже говорил, одна сид-фраза, доступ ко всем данным. Нажимаем с чего начать и сохраняем нашу секретную фразу для восстановления. Нажимаем, чтобы у нас отобразилось, и перепечатываем, переписываем, сохраняем эту сид-фразу. Сид-фразу вы сейчас видите у себя на экране, потому что этот кошелек я создаю исключительно для обучающих целей, и использовать его я, естественно, не буду. Но вот так вот выглядит сид-фраза, то есть это набор из 12 рандомных слов. Обязательно сохраняем и жмем продолжить. Естественно, система для того, чтобы убедиться, что вы сохранили сид-фразу, попросит вас ввести некоторые слова. Причем не дает копировать и вставить, слова вы должны именно выбрать, да, из представленных вариантов. Таким образом, система убедится, что вы записали вашу сид-фразу. Продолжаем далее. Совершенно верно, и помните, никогда и ни с кем не делитесь этой фразой. Все правильно, ни в коем случае никому не передавайте ваши закрытые ключи. Далее MetaMask просит, чтобы вы поделились с ними данными, и вы вправе этого не делать. Если вы потеряете свою секретную фразу для восстановления, вы не сможете пользоваться своим кошельком. Выполнено. Установка завершена. Ну, естественно, закрепляем наше приложение и готово. Итак, я для удобства буду показывать вам именно веб-версии, вот такое вот приложение. У вас все то же самое, только здесь сверху в более маленьком таком окошке. Здесь сразу будет какая-то реклама от MetaMask. Они как раз не так давно изменили вообще интерфейс, и я так полагаю, что он в ближайшее время также будет изменяться, но основные базовые настройки мы сейчас рассмотрим, они в целом особо не меняются. Итак, мы попали в кошелек. Что же делать дальше? Что мы вообще здесь видим?
Во-первых, здесь у нас наш аккаунт, да, здесь теперь дополнительно появился еще и Solana аккаунт. Не так давно на MetaMask не было Solana вообще. Теперь есть еще и Solana аккаунт. Здесь вы можете, в принципе, добавить новый счет, либо вот у вас имеется ваш счет. Здесь отображен адрес вашего кошелька. Этот адрес единый абсолютно для всех монет, которые у вас есть здесь, абсолютно для всех блокчейнов, которые указаны, ну, кроме тех, которые указаны отдельно, например, вот Solana. У Solana мы видим, что другой кошелек. Но у всего, что вы здесь будете добавлять именно под этим аккаунтом, да, у вас будет один и тот же адрес абсолютно на все монеты. То есть вы зарезервировали уже свой адрес абсолютно, грубо говоря, для всех блокчейнов. Здесь мы видим, какие у нас вообще отображаются блокчейны. Здесь вот кругляшочек, и вот снизу под монеткой, да, нарисовано, какой именно это блокчейн. Но мы можем нажать вот здесь и посмотреть, какие вообще есть блокчейны. Например, нам нужно еще добавить блокчейн, Arbitrum. Вот, как мы видим, они добавляются, да, и если нам нужно добавить какие-то еще дополнительные, мы можем из этого списка добавить, например, тот же самый Polygon, да, одобрить, и готово, он добавляется. Но здесь далеко не весь список блокчейнов, которые вообще существуют. Мы можем здесь нажать Custom и добавить какую-то пользовательскую сеть. Пользовательскую сеть мы можем добавить несколькими способами. Например, существует такой сайт, как chainlist.org. Вообще все ссылочки я оставлю в описании к этому ролику, чтобы вы могли безопасно переходить и делать все, что вам нужно. Но с браузерной версии к данному сайту я подключиться не могу. Вы, скорее всего, тоже, но если вы с мобильного телефона, то, скорее всего, сможете. Вот, есть еще альтернатива этому сайту. ChainID.network он называется. Здесь также можно приконнектить, к примеру, ваш MetaMask, либо Wallet Connect, это для Trust Wallet и подобных кошельков, и добавить ту сеть, которую вам необходимо. Просто нажмете кнопочку и добавите нужную сеть. То есть здесь вы в поиске ее можете найти, либо вписать данные вручную. Здесь также имеются вкладочки DeFi, NFT и активность вашего кошелька. Для получения денег вы, естественно, используете этот самый кошелек, который у вас отображается, да. Единственное, что нужно выбрать правильную сеть, когда будете отправлять, то есть с биржи, с какой конкретно сети, то есть вам нужно получить средства. Давайте пройдемся по настроечкам. Вообще, что у нас здесь имеется? Сюда сверху справа в 3 точки заходим, и что мы видим? Во-первых, можем посмотреть все разрешения, которые у нас разрешены для тех или иных сайтов. То есть здесь мы увидим, если мы подключались к каким-то сайтам. Мы обязательно еще подключимся, потому что нам еще разбирать тему ревока. Далее. Сети. Как раз таки мы можем увидеть наши сети, либо добавить какие-то дополнительные сети. Поддержка. Учтите, что все транзакции в Web3 кошельке происходят без участия каких-либо централизованных органов. То есть Web3 это у нас вообще децентрализованное пространство, это буквально дикий запад. Здесь нет никаких законов, можно так сказать, да, и никто не сможет вернуть вам деньги, если у вас их кто-то украдет. То есть, как я и говорил, Web3 кошельки бывают разные. Damask, TrustPal, у OKX, у Bybit и у прочих бирж есть свои Web3 кошельки. Все, что происходит в любом из них, администрация того же самого Bybit, OKX и MetaMask ответственности не несет. Все, что вы здесь делаете, вы делаете на свой страх и риск. Поэтому всегда разделяйте, ну, скажем так, кошельки, да. То есть кошелек, на котором вы храните деньги, должен быть один. На нем вы никуда не подключаетесь, ничего не делаете, ничего не тыкаете. Просто переводите с него деньги, куда вам надо. Допустим, второй MetaMask у вас, да. Потому что сюда вы можете подключить еще один MetaMask, еще 50 MetaMask'ов и пользоваться ими, грубо говоря, одновременно. И обязательно у вас должны различаться. На первом вы храните, вторым вы пользуетесь, подключаете, что-то тестируете, что-то куда-то гоняете и так далее, чтобы у вас не украли все деньги. Поэтому поддержка может вам помочь только в плане какого-либо интерфейса непосредственно самого кошелька MetaMask. То есть поддержка вам может помочь только по каким-то багам самого непосредственно кошелька, и то вряд ли. Поэтому забудьте про существование технической поддержки в Web3 пространстве. А также забудьте, что вам кто-то в чем-то здесь может помочь. Все транзакции, как правило, невозвратные. Поэтому смотрим этот ролик внимательно и обязательно до конца, чтобы не потерять деньги. Далее, настройки. В общих все так и оставляем, ничего интересного. Далее, в дополнительных.
В целом все так и оставляем. Далее, резервное копирование. Пока что не обращал внимания, что что-то из этого работает. Далее, контактная информация. Сюда можете добавить какие-то конкретные адреса, куда вы часто переводите деньги, чтобы постоянно не копировать, не вставлять счет, да. Можете здесь свои основные счета добавить, подписать и использовать непосредственно отсюда. Выбираете сеть, которой принадлежит кошелек, да, вставляете сам адрес кошелька и какое-либо имя к этому кошельку, чтобы не забыть, для чего он вам нужен. Далее, уведомления. Это вот можно включить уведомление MetaMask, он будет рассказывать вам о обновлениях в кошельке. Далее, безопасность и конфиденциальность. Одна из самых важных вкладок. Здесь вы можете сохранить вашу сид-фразу, если вы ее, к примеру, потеряли, да. Нажимаете «Показать», «Начало работы», и здесь нужно ответить на пару вопросов. Если вы потеряете свою секретную фразу, для восстановления MetaMask не сможет вам ее вернуть, не сможет вам помочь. Но здесь как бы никто не сможет помочь нам. Все правильно. Если кто-нибудь, даже представитель поддержки, просит вашу секретную фразу для восстановления, вас обманывают. Никакая техническая поддержка не может просить вашу секретную фразу. И продолжить. Ну и, естественно, вам нужно ввести пароль, который вы задавали, да, для того, чтобы вам система показала вашу сид-фразу. Итак, далее в безопасности. Использовать обнаружение фишинга. Это все у нас включено по дефолту. То есть здесь все, что можно, все, что нужно, оно сразу включено. Здесь даже изначально ничего менять не нужно, вы получаете готовый кошелек. И экспериментальные функции, допустим, вы можете добавить Snap счета. Snap — это довольно интересная штука. Нажимаем ее, да, и переходим сюда непосредственно в браузер. И здесь мы для себя можем найти дополнительный функционал. Например, Wallet Guard, да, он может помочь вам распознать скам. То есть здесь можете более подробно почитать, что это вообще такое. Но как мы видим, что Wallet Guard теперь поддерживается MetaMask и больше не требует установки отдельно. То есть больше не поддерживается. И здесь много дополнительных различных колюшек. Рекомендую вам побольше изучить про непосредственно security, безопасность. Например, Asset Risk Detection. То есть может помочь вам распознать рисковые активы. Я не буду рассматривать каждое, естественно, приложение. Просто перейдите сюда обязательно и почитайте, особенно вкладку «Безопасность», и установите себе дополнительное расширение для того, чтобы пользоваться кошельком на компьютере более безопасно. Обменивать различные криптовалюты вы можете прямо непосредственно в самом кошельке. Но для обменов и вообще взаимодействия, да, существуют различные веб-сайты. Их огромное множество, и вы можете их найти с помощью таких сайтов, например, как DE-Radar, где различные аппликейшены, да, существуют. Также существует такой сайт, как CoinGecko. Здесь также есть децентрализованные биржи, и здесь вы можете выбрать непосредственно тот блокчейн, который вам нужен. Например, если мы выберем BNB Smart Chain блокчейн, да, то мы видим приложение, которое взаимодействует с этим самым блокчейном, и можем выбрать для себя нужный. Плюс-минус это все почти что одинаково. Единственное, что на каждом таком сайте имеется какой-то свой дополнительный функционал, ну, о котором вы, скорее всего, узнаете непосредственно из чьих-то обзоров, рассказов, да, когда вам будет рассказывать какой-то блогер о чем-либо, да. Например, если мы хотим поменять токены различные Binance Smart Chain сети, мы можем перейти на PancakeSwap, здесь приконнектить наш кошелек MetaMask, нажать кнопочку «Подключиться» и далее взаимодействовать уже с этим приложением. Здесь также можно выбрать язык, здесь есть русский язык, и взаимодействовать с сайтом на русском. Давайте вообще переведем на наш MetaMask какие-либо деньги, чтобы немножечко повзаимодействовать с различными сайтами. Итак, например, мы будем взаимодействовать с сайтами на примере сети BNB Smart Chain, да, Binance Smart Chain, в общем. У MetaMask вообще куча скрытого функционала. Например, если мы нажмем сейчас «Купить криптовалюту», вряд ли, скорее всего, мы сможем это сделать из России, да, но мы попадем на сайт портфолио MetaMask. Система попытается определить наше, я так понимаю, местоположение. Можем попробовать выбрать самостоятельно, потому что для разных стран, естественно, разные варианты. И, естественно, федерация не поддерживается. Например, выберу Таиланд. И Таиланд, в принципе, поддерживается, да, если вы находитесь не в России, в какой-то другой стране, можете попробовать зайти здесь и купить какую-либо криптовалюту. Здесь, кстати говоря, сразу выбираете, в какой непосредственно сети вам нужно купить эту криптовалюту. Например, я хочу купить в сети Binance Smart Chain, например, монету BNB, да, и все здесь. Далее происходит автоматический поиск лучшего предложения, и я вижу здесь, например, на 10 тысяч батов мы хотим купить
Ну, система долго думает, но я вижу, что здесь, например, есть такой агрегатор, как Mercurio, один из самых крупных. Но я это все к тому, что здесь имеется еще и дополнительный функционал. Дэшборд с вашим кошельком, да, где вы можете более подробно вообще посмотреть про ваши кошельки, монеты, транзакции и так далее. Здесь имеется, например, банковская карта. Для некоторых стран она доступна, как мы видим, поддерживаемые регионы указаны здесь. Но я думаю, что будут новые также еще дополнительно добавляться. Имеется какая-то travel, да, карта для путешественников. И здесь с помощью MetaMask, я так понимаю, что можно расплачиваться за различные отели. То есть криптой с MetaMask мы можем оплачивать отели. Далее, давайте все-таки пополним наконец-таки наш кошелек. Нажимаем кнопочку «Получить». Копируем наш адрес. В моем случае я зайду на биржу, и мне требуется купить монету BNB. Для того, чтобы взаимодействовать с блокчейном, нам требуется монета BNB. Например, для того, чтобы пользоваться блокчейном Ethereum, нам потребуется для переводов и для взаимодействий монетка ETH Ethereum. Куплю на 10 баксов, и в принципе мне будет достаточно. Вводим адрес нашего кошелька. Bybit автоматически подтягивает блокчейн. В нашем случае выбираем все и отправляем. Заявка на вывод отправлена, ждем деньги на кошельке. Итак, прошло буквально 10 секунд, и MetaMask пишет мне, что деньги получены. И мы видим, что у нас имеется небольшое количество BNB на сумму $9.80. Итак, что нам еще нужно знать о кошельке MetaMask? В разных сетях у нас существуют разные монетки. То есть тот же самый Ethereum, как мы видим, существует у нас в абсолютно разных сетях. Да, конечно, мы можем отправлять все наши монетки на один и тот же адрес, да, но нам ведь нужно, чтобы эти монетки и отображались, потому что если мы, к примеру, отправим сейчас USDT, у нас сейчас здесь он не отображается, этот USDT. А давайте, знаете что, давайте его отправим. Давайте для разнообразия отправим с биржи Gate.io 10 баксов. Выбираем также Binance Smart Chain, выбираем сумму и наш адрес кошелька. Вывод. Итак, деньги были отправлены в MetaMask, но с высокой долей вероятности этот токен у нас здесь не появится, хотя это и USDT. Скорее всего, здесь появится дополнительное окно, которое скажет, что у вас, допустим, появился новый токен, и давайте автоматически добавим его. MetaMask распознает токены, многие, да, и может помочь их добавить. В данном случае мы видим, что он добавился. Но существует такая вероятность, что в один прекрасный момент он может не распознать тот или иной токен. Что нам тогда делать? Как я и говорил, что существуют такие сайты, как CryptoRank, мы рассматривали в прошлом ролике, да, и, к примеру, мы хотим добавить монету Cake. Находим монету Cake, монета PancakeSwap, и здесь мы видим контракты этих самых монет. То есть адрес для получения монеты у нас один, единственный, да, но для того, чтобы эта монета отображалась в кошельке и мы могли ей пользоваться, ее нужно добавить в этот кошелек. Либо для обмена частенько можно использовать именно адрес контракта. И в данном случае мы можем нажать здесь и посмотреть и для нужной сети добавить монету Cake. В данном случае даже есть значочек MetaMask, добавить в MetaMask, да, мы можем нажать на кнопку добавить в MetaMask и почему-то ничего не происходит. Такое тоже бывает. Обычно, то есть это лучше работает с телефона, видимо. Но мы можем скопировать этот адрес, перейти в MetaMask. Здесь имеются 3 точечки такие и импорт токенов. То есть мы можем либо поискать токен в каких-либо сетях, да, и он, в принципе, может его найти, но я не рекомендую вам таким образом добавлять токены, потому что здесь могут быть и какие-либо скам-токены найдены, да, поэтому мы здесь нажимаем пользовательский токен, выбираем нашу сеть и вставляем сюда адрес смарт-контракта, который мы скопировали с официальной странички CryptoRank. То есть в обязательном случае ищите именно на CoinMarketCap, либо на CryptoRank, либо на CoinGecko. То есть на таких сайтах, и здесь уже копируйте этот самый адрес смарт-контракта. Это важно, чтобы вас не обманули. И здесь мы видим, что остальная информация, в принципе, подтягивается автоматически. Нажимаем «Далее». И, пожалуйста, вот у нас импортировался токен, и теперь он у нас будет отображаться здесь. Теперь у нас есть и Tether, и BNB, и Cake, который отображается, но которого пока что у нас нет в наличии, да. Вот мы переходили на сайт PancakeSwap. Также мы можем сделать это отсюда, нажать кнопочку «Обмен», и мы попадем на этот сайт. Подключаем наш кошелек, выбираем MetaMask
И готово. Обновим страничку, потому что BNB у нас почему-то не обновился. Вот, пожалуйста. Мы можем обменять наш BNB, например, на USDT, либо на другую любую монету. К примеру, то есть о чем я говорил про смарт-контракт. Вот у нас имеется смарт-контракт BNB PancakeSwap. Мы можем здесь не писать токен Cake, потому что в теории могут появиться всякие разные кейки. Видите, AS кейк, baby кейки какие-то и так далее. Этих baby кейков огромное множество. Что мы можем здесь сделать? Мы можем взять и вставить этот смарт-контракт. И в таком случае у нас подтягивается именно нужный конкретно токен. Нужная монетка, правильная монетка, настоящая монетка. Здесь еще вот какая-то защита от ботов, видать. То есть мы можем добавить еще дополнительную защиту. Понятно. Предлагает поменять сеть на Pancake. То есть существуют различные RPC-сети. То есть Binance Smart Chain может предоставлять вам множество различных агрегаторов. Если мы перейдем, допустим, на сайт вот сюда и посмотрим Binance Smart Chain, вот мы откроем, мы видим, что тут RPC-серверов огромное количество. То есть многие сайты могут добавить какой-то свою RPC-сеть. Они могут отличаться по скорости работы, по комиссиям, по приватности и так далее и тому подобное. Также здесь имеются еще дополнительные настройки. Видите, автоматически, то есть стоит допустимый slippage, это проскальзывание цены 0,5%. То есть что это означает? У вас сейчас показывается вот такая вот цена за такое количество монет, да. У нас есть, кстати говоря, USDT, мы можем также попытаться обменять еще и USDT, да, пустим на 8 баксов. Все, у нас отображается такое количество кейка. Но за счет того, что мы покупаем, у нас может вырасти цена, естественно. То есть, видите, влияние на цену. То, что я на $7 покупаю токен кейк, от этого цена токена вырастет на 0,3%. То есть то, что я покупаю, вздернет цену вверх. И у нас имеется допустимый slippage, то есть автоматическое оно стоит на 0,5%. То есть если в момент покупки цена токена вырастет более чем на 0,5%, остальная покупка будет отменена. То есть, по идее, до этого значения он должен купить. Я давно не пользовался, но вроде оно так работает. А то, что выше 0,5% цена уже пошла вверх, он просто отменит сделку, либо вообще может ее сразу отменить, эту сделку, то есть у вас ничего не произойдет. Это я вам к тому, что если вы смотрите эту инструкцию, то, скорее всего, вы занимаетесь каким-нибудь или собираетесь заниматься каким-нибудь DeFi-фармингом, и поэтому это важная для вас информация. Когда, например, люди участвуют в пресейлах новых токенов, да, они должны залетать, скажем так, на скорость, чтобы первым закупить тот или иной токен. И поэтому частенько этот слиппage ставится там вплоть до 50% изменений цены и так далее. Потому что многие монеты могут выстрелить, к примеру, на первых секундах торгов там на 100, 200, 300, 500% и так далее. Вы можете просто не успеть закупиться. Либо ваш автоматический слиппage просто отменит вашу сделку. Вы будете десятки раз пытаться купить на ваши там $100, но вы не сможете ничего купить, потому что у вас стоит слиппage, не тот, что вам нужен. Как я и говорил, это ультимативный гайд, поэтому информации будет много, и впереди нас ждет на самом деле самое интересное, потому что мы будем разговаривать про ревоки, про отмены смарт-контрактов, про ханипот токены, как их распознать и так далее. Так что не переключайтесь. Также здесь в шестеренке вы можете зайти и посмотреть дополнительные настройки. Из важного здесь имеется EVM Setting. То есть это настройки сети, грубо говоря, да, вашей блокчейна, скажем так, настройки блокчейна для этого там сайта. То есть смотрите, скорость транзакции по умолчанию. Естественно, в блокчейне существует очередь и заявки на выполнение. То есть человек, который, к примеру, заплатит $1, будет обработан быстрее, чем тот, который заплатит 50 центов комиссии, да. То есть два человека покупают одновременно какие-либо одинаковые монетки, да, может даже разные, но нам в нашем случае лучше одинаковые. И один из них платит $1 комиссии, второй платит $0,5 комиссии. И система того, кто заплатил $1 комиссии, обработает первым, он купит первым, а человек, который поставил 50 центов, она поставит в очередь, чтобы он покупал уже после него. Но если мы говорим об одном токене и о каких-нибудь пресейлах, ранних покупках, да, человек, который платит больше комиссии, у него больше шансов купить токен по более низкой цене. Успеть это сделать, да, во-первых, его обработает быстрее система, и он
первый купит по более низкой цене, а ваша заявка может с более низкой комиссией в принципе не обработаться, а отмениться из-за слипэджа. Вот, поэтому здесь, допустим, можно делать быструю, мгновенную, стандартную, срок транзакции поставить максимальный, частенько, ну, не частенько, а бывает такое, что зависает, и у вас транзакция не проходит, потому что нет предложения там по той цене, которую вы изначально указали. Поэтому здесь вы тоже можете поставить, когда, грубо говоря, у вас деньги вернутся назад из-за того, что не прошла транзакция. В экспертном режиме у вас как раз-таки отключаются подтверждения и разрешение сделки с высоким коэффициентом слипэджа, то есть пользуйтесь на свой страх и риск. Это как раз-таки для того, чтобы быстро совершать транзакции, да, но вы должны действительно знать, что вы делаете. Вот. Ну и, естественно, при обмене вы видите, какую комиссию вы заплатите, как вы повлияете на цену. Тот или иной момент, видите, сейчас уже выше, да, влияние на цену почему-то. И комиссия за трейдинг, который вы заплатите, получается, PancakeSwap. Здесь еще имеется, вы видите, лимитные ордера, TVAP ордера появились. Я давно не пользовался DeFi вообще пространством, поэтому многое из этого даже не видел. Вот, имеются бессрочные фьючерсы, что вы можете торговать с кредитным плечом на том же самом PancakeSwap, чего я не рекомендую вам делать, если у вас нет опыта торговли, да. И, кстати говоря, здесь имеются даже грид-боты на PancakeSwap, имеются грид-боты, и вы можете торговать грид-ботами. Также в DeFi пространстве существует и стейкинг, но для стейкинга есть даже отдельные сайты, которые показывают, где сейчас более высокая доходность и так далее. То есть также помимо стейкинга существует еще и заработок на ликвидности. Меня, кстати говоря, сейчас многие просят сделать про заработок на ликвидности. Это когда вы берете и добавляете ликвидность в ту или иную торговую пару. Например, вот BNB USDT, да, и вы можете добавить ликвидность. Это значит, что вам нужно добавить обе монеты сюда в ликвидность. Когда люди будут совершать обмены этой самой монетки, да, вот мы видели, что здесь я делал обмен USDT на монету Cake. И здесь, когда люди будут делать этот обмен, люди платят комиссию в сеть. И вы будете получать частичку этой самой комиссии. И есть прям различные стратегии заработка непосредственно на фарме ликвидности. Но это, скажем так, дело для опытных. Ну и, собственно, разговор для отдельного ролика. Долго мы задержались на PancakeSwap, но я просто должен был объяснить вам, как вообще производить обмены, да, обмены криптовалюты с кошелька того же самого MetaMask. Потому что внутри самого MetaMask непосредственно, да, кнопкой Swap, да, вы, в принципе, многие монеты, скорее всего, обменять не сможете. Поэтому вам требуются какие-то агрегаторы для обмена. И вот, собственно, один из самых популярных для сети Binance Smart Chain, например, это PancakeSwap. Ну и также один из самых популярных биржи DEX для обмена, поддерживающих довольно большое количество сетей, это Uniswap. То есть мы можем сюда зайти, подключить наш MetaMask, нажать кнопочку «Подключиться», и тут, допустим, выбрать, вот у нас BNB Smart Chain, имеется токен, допустим, USDT, и здесь мы можем выбрать своп даже между сетями, то есть это будет кросс-чейн обмен, да. Вот, и для тех, кто не знает, кросс-чейн, как раз-таки мосты работают вот именно таким образом. Вы выбираете здесь одну сеть, здесь другую сеть, и то он не дает разные монеты здесь использовать для обмена, то есть он не дает USDC поменять на USDC в другой сети, но не дает поменять, допустим, монету USDT на USDC другой сети. Вот это, к слову, про мошенников, которые часто вам говорят переводить одну монету в одной сети на другую монету в другой сети, причем абсолютно без мостов, а просто на адрес. Это так не работает, сразу вам говорю. Поэтому, видите, здесь для того, чтобы произвести обмен между сетями, монета должна быть та же самая. Вот, например, USDT можем поменять на Ethereum USDT. Нам показывает, сколько денег мы получим в итоге, через какой конкретно мост у нас будет произведен этот обмен, то есть сколько мы получим и так далее. То есть Uniswap тоже является довольно популярной площадкой. Это можно не искать, допустим, десяток площадок каждый по своей сети. Мы можем здесь пользоваться, видите, довольно большим списком сетей. Ну и в принципе здесь все основные сети есть, используются. Какие у нас сети основные? Ethereum, BNB, Polygon, Optimism, Arbitrum и, собственно, все. Ну, можно еще там Avalanche и ZK Sync выделить, да? Ну, а для Solana там уже другая история. Нажимаем «Посмотреть» и видим, что у нас вылазит диалоговое окно своп между сетями. То есть у нас деньги из одной сети перейдут в деньги в другую сеть. Но нам сейчас это не нужно, мы не будем этим
заниматься. Итак, погнали далее. Вот мы подключились уже к нескольким сайтам. Здесь можем нажать, да, и вот здесь у нас имеются все разрешения. И здесь мы уже видим, что мы подключались к портфолио MetaMask, PancakeSwap, Uniswap подключались. Можем перейти сюда и более подробно почитать, да. То есть мы разрешили панкейку просматривать наши счета и предлагать транзакции. Использовать наши активные сети также разрешили. То же самое и с Uniswap. Кстати говоря, нам все-таки нужно произвести обмен какой-либо монеты. Давайте это сделаем. Для того, чтобы двигаться дальше. Давайте обменяем на панкейки. Итак, я работаю через захват окна, поэтому придется показать вам таким образом. Когда я нажимаю кнопочку «Подтвердить», точнее обмен здесь и «Подтвердить обмен», мне выскакивает вот такое вот окошко в MetaMask. Очень важно следить, что у нас здесь написано. Во-первых, мы видим, что это запрос транзакции, один из двух, да. Далее мы видим, что это взаимодействие со смарт-контрактом. И видим прогнозируемые изменения. Вот здесь мы всегда должны выбирать исключительно ту сумму, которую мы отправляем. Потому что если это будет какая-то мошенническая транзакция, то она, скорее всего, будет здесь с бесконечностью. То есть мошенники смогут использовать бесконечное количество ваших денег. Поэтому всегда выбираем только то количество, которое мы непосредственно отправляем для получения. И смотрим, чтобы запросы были, то есть не какие-то левые, а именно, вот, допустим, там от PancakeSwap, да, подтвержденного с галочкой. То есть за всем этим нужно обязательно следить. Плюс, скорее всего, вас будет предупреждать, так как они сейчас интегрировались с несколькими сервисами, да, но в некоторых сетях MetaMask все еще не предупреждает. То есть он может работать, в принципе, предупреждения могут быть, допустим, для Binance Smart Chain, либо для Ethereum, да, но может не быть таких подтверждений для Polygon сети какой-нибудь, да, то есть она не такая популярная. Вот, поэтому вам нужно быть самостоятельно осторожным, чтобы не попасть на такое. Итак, пробуем обменять обратно, и что мы видим? А видим мы, что изначально, заметили вы или нет, мы одобряли 2 раза по 5. И, кстати говоря, я 2 раза не покупал токен PancakeSwap. Но если мы посмотрим здесь, транзакции, да, произошло у нас 2 обмена. То есть вместо 1 раза Pancake обменялся 2 раза на 10 баксов вместо 5 баксов. И он совершил 2 таких транзакции. Раз и 2. То есть Pancake в данном случае нас ввел в заблуждение. И теперь при обмене Pancake обратно мы видим, что у нас уже дополнительное оповещение появилось. И что мы снова одобряем 2 раза, итого на $20. И далее, когда я нажимаю, тут написано: вы даете кому-то другому разрешение на списание ваших токенов, даже если вы не являетесь необходимым для данной транзакции. И то есть мы должны поставить галочку, что мы осознаем риск и все еще хотим продолжить. И система пишет: ваши активы будут в опасности. Чтобы защитить свои активы, рекомендуется отклонить запрос. Нажимаем галочку, в данном случае я нажимаю галочку, я подтвердил получение предупреждений, все еще хочу продолжить. И мы совершаем обратный обмен. Получаем вот такую ошибку, в которой написано: была получена внутренняя ошибка, аргументы, подробности у транзакции, нет хэша транзакции, возникла проблема с версией чего-либо, версией VM какая-то, да? Кейки обратно не обменялись. Ваша транзакция отменена, не удалось завершить вашу транзакцию, поэтому она была отменена, чтобы избавить вас от ненужной платы за газ. Попробуем еще раз обменять PancakeSwap, монету Cake, чек на транзакцию, обмен произошел успешно. То есть, понимаете, даже с панкейком и с токеном Cake у нас произошли такие непонятки на ровном месте. Давайте еще раз на $5 попробуем купить монету Cake. И что мы снова же видим? 1.91. Нажимаем обмен. Подтвердить обмен. Снова оповещение о 2 по 5 одобрения вместо 1 на 5, да? Все, и в этот раз мы получили уже 1 раз обмен, да? В прошлый раз получили 2 раза обмен. То есть нужно быть очень внимательным и следить за всем этим очень внимательно. Потому что бывает даже с нормальными токенами обмены происходят очень странным образом. В том числе, что вы можете случайно, точнее система может случайно, или возможно не случайно запросить с вас повышенную комиссию. Итак, продолжаем далее.
Я думаю, что вы меня прекрасно поняли, что нужно быть очень и очень внимательным. Далее, если вы все-таки зашли на какой-то сайт, да, на какой-то левый сайт и поняли потом, что это был левый сайт, и вы вовремя успели опомниться, и вас еще не успели обмануть. Заходите во все разрешения, далее в этот самый сайт нажимаете «Отключить». Вы отключаетесь от этого сайта, вам придется повторно подключить свои счета и сети, чтобы снова использовать этот сайт. То есть так мы частично уже отменяем разрешение у этого сайта на взаимодействие с нашим кошельком. Например, с Uniswap мы тоже хотим отменить. Но мы, возможно, обменяли там какой-то токен или дали смарт-контракту какие-то разрешения непонятные. Что нам делать-то, если мы дали смарт-контрактам какие-то непонятные разрешения? Берем и копируем наш кошелек. И существует довольно большое количество сайтов, которые могут нам с этим помочь. Давайте посмотрим некоторые из них. Первый сайт называется d.fi. Здесь мы можем найти наш адрес, заходим в сканер, можем законнектить наш кошелек. Понятно, здесь коннектинг тоже не работает через браузер. В моем случае, по крайней мере, с моего последнего присутствия в мире DeFi пространства, по-моему, что-то все только хуже стало работать, чем раньше. Итак, подключаюсь к сайту. И можем, кстати говоря, через Shield еще и посмотреть, какие у нас имеются здесь риски. В данном случае мы не видим рисков, но сканер в данном случае почему-то не работает. Снова же, я выбираю монету, но он пишет, что something wrong. Что-то пошло не так. Попробуем еще разочек. В моем случае сайт d.fi не работает. Идем дальше. Благо, таких сайтов довольно много, и один из самых популярных — это сайт revoke.cash. Снова же подключаемся к сайту, подключаем наш кошелек, и здесь мы можем увидеть большое количество различной информации. Во-первых, мы видим токены, которые мы обменивали, да, которым мы выдавали какие-либо разрешения, то есть смарт-контракт. Мы видим, что доступы, утвержденная сумма здесь отсутствуют, потому что мы изначально выбирали именно ту сумму, которую мы обменивали. Поэтому дополнительных здесь доступов отсутствует. Также, допустим, подписи. Можете здесь почитать, да, способ авторизации действий без отправки транзакций. Но тут тоже есть нюансы, тоже можете почитать. Вот, и мы можем отменить эти транзакции, но так как тут доступы отсутствуют, то есть мы не можем выбрать почему-то и отозвать выбранное. Еще из подобных сайтов существует everrise.com. Я раньше пользовался сайтом, который, к сожалению, больше не работает, он мне нравился больше всех. Сайт назывался Chainlist, но он поломался. Данный сайт вообще не отображает, что у меня есть какие-то разрешения. Ну и самый надежный способ — это заходим куда-нибудь в активности, да, тут просто проще всего перейти и смотреть в обозревателе блокчейна. Но на самом деле у каждого блокчейна есть свой обозреватель, например, у Binance Smart Chain это BSC Scan. Можно просто ввести обозреватель блокчейна такого-то, да. Вот вы переходите в этот самый обозреватель, и плюс-минус на многих сетях, блокчейнах, да, они выглядят плюс-минус одинаково. Далее что вы делаете? Вы берете свой кошелек, копируете адрес своего кошелька, и здесь вкладочка называется More. Еще здесь есть токен Approvals. Заходите в токен Approvals, то есть каким токеном вы давали разрешение. И здесь в поиске можете найти ваш кошелек. Здесь нажать «Посмотреть все подтверждения», да, и снова же в нашем случае нет никаких подтверждений, никакие адреса не найдены. Давайте попробуем подключить наш кошелек непосредственно к BSC скану. И мы видим, что у нас все равно, то есть ничего нет. Также, кстати говоря, здесь можно посмотреть и просто вообще, какие транзакции мы совершали, да, токен трансферы, да, какие мы делали. Вот поэтому предлагаю перейти к небольшим экспериментам. Итак, для того, чтобы продолжить эксперименты, дальше будет очень интересно, мне нужно кое-что сделать с моим, собственно, OBS, поэтому увидимся через секундочку. Итак, продолжаем. Ну, вот, допустим, вы состоите в каких-то группах и так далее, и люди говорят, что вот выходит крутой токен, ждем смарт-контракт. И спустя какое-то время админ просто выкладывает смарт-контракт и говорит, что закупаемся, все, токен взлетит просто в космос и так далее. Вы, естественно, берете смарт-контракт, копируете его и, к примеру, вставляете этот смарт-контракт, импортируете его. И что мы здесь видим? Во-первых, нас сразу же PancakeSwap предупреждает, что источник этого токена неизвестный. Идет вот сейчас оценка риска. Вот, мы можем согласиться на свой страх и риск, да, и продолжить. Но вот как мы видим, что оценка риска, к примеру, идет довольно долго. Не каждый дождется. Да, ладно, не дождались. Окей, пишет high risk, высокий риск, да, источник данных, результат.
можем перейти, да, и тут есть токен-сканер, да. Можем нажать чек и посмотреть, что высокий риск, что владелец смарт-контракта может изменить его и так далее. Но это такой себе, скажем так, сканер, да, в данном случае, который не дает нам конкретного какого-то понимания, да. Для того, чтобы проверить различные такие токены, существуют специальные сайты. И они время от времени меняются, эти сайты, потому что, видимо, не справляются с монетизацией и потом забивают вообще на все это дело. Видимо, другие интересы у людей становятся. Но нам-то нужно проверить этот токен, да? Ну, давайте зайдем и посмотрим где-то на каких-то сайтах. Из сайтов, на которых можно проверить такие токены вообще и, в принципе, взаимодействовать с токеном, можно не только через сайт PancakeSwap. Есть еще такой сайт, как называется PuCoin, то есть конкретно говнокоин, да? Мы можем здесь приконнектить свой MetaMask, вот, и взаимодействовать, трейдить через него. Раньше могли, но сейчас почему-то горит красным. Вот, и можем вообще посмотреть этот токен, да, что с ним произошло. В данном случае мы уже видим, что закупались люди, а потом просто разом его распродали, да. Мы можем зайти, например, на сайт honeypot.is, ввести смарт-контракт этого токена и посмотреть. Honeypot Detect. Убегай отсюда быстрее, да, и мы можем дополнительную информацию найти. Liquidity Holder у нас 100% один, также мы видим топ-холдеров, вот, и здесь мы видим очень важную информацию, что у нас sell tax составляет 100%, то есть комиссия на продажу составляет 100%. То есть вы можете купить этот токен, но не можете его продать. Допустим, есть еще такой сайт, как токен Sniffer. Можете зайти и сюда ввести также какой-то такой токен, да. Это я вот постарался и нашел что-то из свежего как раз-таки на сайте вот BSC Check. Тут, к сожалению, он работает через раз. Тут вот есть, видите, последние сканы, то есть люди сканируют, и вот он показывает последние сканирования, да. И вот здесь со статусом скам я несколько нашел, и сейчас вам пытаюсь их показать, да. То есть вот он сканирует, но в данном случае у меня он работает через раз, этот сайт. Хотя new release написано вообще. Вот, также токен Sniffer. Этот сайт работает получше. Что мы здесь видим? То есть чем больше очков у того или иного токена, тем больше шансов, что он нормальный. Здесь мы видим написано, этот токен был заблокирован из-за наличия признаков ошибки, взлома или мошенничества. Давайте переведем страничку, чтобы нам было проще все это понимать. В настоящее время токен можно продать. Это не приманка. И здесь стоит крестик, то есть, похоже, токен в настоящий момент продать нельзя. Контракт содержит функцию владения, и от владения нельзя отказаться, что может позволить создателю или текущему владельцу изменить поведение контракта. Например, отключить продажу, изменить комиссию или выпускать новые токены. То есть вы закупились токенов, их было, допустим, там 1 000 000 штук. Ну, максимально ограниченное количество. И владелец токена может просто сделать, чтобы их был не 1 000 000, а 1 миллиард, к примеру. Также он может просто взять и повысить комиссию на продажу. То есть была сначала комиссия на продажу, допустим, 0%, на покупку 0%, и в один прекрасный момент мошенник делает так, что то есть вы не можете продать этот токен, потому что стоит 100% комиссия на продажу. Вот, также ликвидность смотрит и так далее. То есть, видите, этот не работает. Токен Sniffer работает, но нужно читать и разбираться, понимать, да. Из самого простого для понимания это honeypot.is, работает уже, ну, на моей памяти лет 5 работает. Вот, довольно неплохо. Также honeypot эти все отображает, да. Давайте попробуем, к примеру, купить этот токен на PancakeSwap, допустим, на 1 хотя бы доллар. Высокий риск обнаружено, да. То есть, вот когда мы вообще видим такое, вы не должны это игнорировать, лучше проходите стороной. Слишком высокое влияние на цену, действуйте осмотрительно. И как мы повлияем на цену? 12% в случае покупки токена на 1 доллар. Давайте попробуем обменять. Нажимаем обменять в любом случае. Этот обмен влияет на цену в размере как минимум 10%. Чтобы выполнить обмен, нажмите слово Confirm. Окей, подтверждаем обмен. Я сделал, чтобы вы увидели вылазящие окошко обязательно. Тут у нас 1.1, да, снова же разрешение на покупку и на продажу. Я так понимаю, он одобрение в двойном размере пишет. Что мы отправляем 1 доллар. Комиссия сети. И как мы видим, здесь нам не пишет, что что-то с токеном не так. Ну, то есть дополнительно дальше, да, это я вот развернул здесь дополнительные эти. То есть здесь уже нам ничего не пишет, что
мошеннический токен. Все, мы отправляем транзакцию. Транзакция завершена, чек на транзакцию, то есть токен, несмотря на то, что мошеннический, мы смогли его купить. Давайте посмотрим, что произошло с ценой токена. Здесь какие-нибудь изменения произошли, но здесь в графике никаких изменений не произошло. Давайте попытаемся продать этот токен обратно. Обменять в любом случае. Пробуем обменять. И вот у нас, пожалуйста, оповещение, да? Вы даете какому-то другому разрешение на списание ваших токенов, даже если это не является необходимым для данной транзакции. Мы не можем указать точную сумму комиссии, и эта оценка может быть высокой. Понятно. Ваши активы могут быть в опасности. То есть вам говорят, что это все опасно. Подтверждаем. У нас сегодня супер эксперимент. Транзакция отправляется. Неудачная транзакция. Ваша транзакция отменена. Не удалось завершить вашу транзакцию, поэтому она была отменена. Смотреть транзакцию. Все. Естественно, продать мы уже ничего не можем. Купить мы смогли, а продать уже не можем. Я нашел еще один такой токен, подобный. Давайте посмотрим его. Чек Honeypot. High токен. Honeypot Detected. Убегай отсюда скорее. Смотрим через токен снифер. Содержит сигнатуру серийного мошенника, разную. Тут, кстати говоря, тоже видим sell tax, тоже 100%. Давайте посмотрим, как выглядит график на KuCoin. То же самое, та же самая ситуация. Купить можем, продать нельзя. Причем это свежак, смотрите, 6.07. Ну, месяц, не прям чтобы свежак. Далее, я нашел еще несколько токенов, но уже немного с другой сигнатурой, да. Здесь ищем Honeypot, и мы видим, что low risk of Honeypot. То есть имеется низкий риск, но это может измениться, написано, да? То есть снова же через токен снифер. Давайте. То же самое, право собственности, что может изменить в любой момент и в настоящее время, то есть не произошло еще. То есть что токен сейчас продать можно, хотя токену 57 дней. Давайте на KuCoin посмотрим его график. Данный токен торгуется, но укатан. То есть его ханипотили совершенно по-другому. То есть мошенник просто, грубо говоря, выкачал всю ликвидность. 27-го и даже до сих пор происходят какие-то транзакции. То есть кто-то сейчас купил на $10 этот токен, и это был даже не я. PSC чек все так же продолжает меня игнорировать. Давайте попробуем купить этот токен. Нам нужно на $1 токена фон, да. В данном случае, то есть нет стопроцентного ханипота, да. То есть мы просто хотим купить какой-то токен. Пожалуйста, никаких предупреждений. Ничего, мы подтверждаем обмен. Подтверждаем, у нас не было никаких предупреждений вообще. То есть здесь, в отличие от того токена, да, смогли спокойненько купить. Давайте посмотрим еще один токен. Я взял несколько токенов для того, что нам кое-что проверить нужно. А мне показать на своем, собственно, опыте, да. Мы видим, что 1 минута, это вообще, походу, свежак 28.08, чек Honeypot, низкий риск, никаких таксов нету, да, но мы видим, что 85% токенов находится на одном счету, а токен снифер дает оценку 0 из 100. То есть аудит, что мы не должны ни в коем случае этот токен покупать, да, оценка 0 из 100. Снова же пишет, что топ-10 держателей владеют значительным количеством токенов. То есть когда все токены в нашем случае, да, там 75% на одном кошельке, когда такое количество токенов находится в руках одного человека, то это тоже можно считать, что автоматический скам, потому что он может просто взять и этот объем продать и выкачать всю ликвидность из токена. Вот в прошлый токен мы смотрели, предыдущий, да, вот этот. Скорее всего, тут таким образом и произошел скам. Мошенник просто продавал, грубо говоря, там свои токены, которых у него было большое количество. Давайте импортируем неизвестный источник, импорт, соглашаемся и купим еще и этот токен, да. Также пока что никаких предупреждений, что это что-то левое. Комиссия высокая, пишет 2.29, возможно, высокая комиссия при обмене, да, завершаем транзакцию. Все, мы получили токен, то есть снова же успешно. Вы понимаете, что здесь вас никто особо-то не предупреждает. Вот сразу же еще один токен, следующий. Также покупаю сразу сходу, да, и потом уже посмотрим его, да. То есть вам система дает покупать все это. Не хватает ликвидности, да, ну у этого токена не хватает ликвидности, окей. Ну и теперь самое интересное, при покупке всех этих токенов мы давали какие-либо разрешения, и давайте посмотрим, есть ли какие-то разрешения, появились ли на сайтах какие-либо разрешения. Ничего не появилось. На сайте Revok снова же какие-то другие появились, а именно вот того, что мы обменивали, не, ну как бы есть, но почему-то еще и какие-то дополнительные появились, да? Тоже непонятно. Вот, если посмотрим на сайте d.fi, допустим, первый токен, да, имеет высокий риск, тут как бы все это написано. Но вот что на моем кошельке, допустим,
какие-то риски есть. Ничего не написано, хотя у меня куплен токен, который является, скажем так, скамным, да. Ну и, допустим, BSC скан в данном случае тоже нам ничего не показывает, несмотря на то, что мы как бы закупились всяким различным скамьем. Поэтому вам нужно быть аккуратным при покупке различных токенов и вообще при взаимодействии с Web3 пространством. Собственно, вот я вам на собственном примере показал. Купил, продал несколько токенов. На некоторые из них система даже не выдавала предупреждения, да, что у них какой-то высокий риск, что они могут вам навредить, да. Даже тут, типа, низкий риск показывалось, да, хотя мы видим, что 85% на одном кошельке. То есть все это нужно анализировать, все это нужно понимать, и ничего не нужно покупать, сломя голову. То есть я точно знаю, что вот этот токен Approus частенько показывает различные смарт-контракты, всякие левые, да, когда ты даешь разрешение. Тут, на удивление, тоже ничего не показывается. То есть дополнительные какие-то подтверждения токенов не найдены. Ну что ж, друзья, на сегодня все. Ролик получился и так очень долгим. Я надеюсь, для вас он получился очень полезным. В следующих роликах разберем некоторые Web3 сайты дополнительно, да, которые также могли бы быть для вас полезными. Ну и продолжим обучение и познание мира крипты. Ну а на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Всем счастливо. Всем пока.